Итак, страус может зарыться головой в песок. Также страус может снести яйцо крупнее, чем куриное. Страус может догнать поезд. Ты чё, опять в своем ТикТоке сидишь? Ты вообще меня слушаешь? А ну-ка повтори, что я сейчас прочитала. Страус может зарыться по самые яйца, и если на них наступить, и на поезде не удерешь. Боже мой.